Время тревог проминуло, осталась лишь память грустного сердца. Я мыслью туда возвращаюсь, денно и нощно все памяти сеть расставляю. Здесь я охочусь за каждым мгновением бесценным, раньше потерянным, ныне, увы, невозвратным. Что в тех желаниях былое вернуть невозможно? Гонишься вслед за утраченным временем, смертный, не догоняешь, убита. Вот и теперь я готовлюсь на севере, в дебри лесные, как в старину углубиться, ведь это привычно. Пусть там и зубр наш рыкнет, и в стих прорывается эхо дикого рыка для пущей гармонии песни. Пусть он наполнит строку, чтоб к нему приглядеться, к этому чуду далеких литовских владений. Наше Отечество — край и чудес, и загадок. То ли так Бог пожелал, чтобы все было вольно, то ли по воле волшебной растет все и гибнет, слышится только, как всюду зазывно и нежно пуща мычит. И в ознобах земли еле слышно трепетным листом шуршат вековые дубравы. Кто это видел и слышал, тот скажет, наверное. Музыка наших лесов сладкозвучнее лиры и громового звучания труб, и призывней, и строже. В хоре бесчисленных шорохов этот ведущий голос неистовой крови. Сколько страстей возбуждает голос охоты, как трепетно слушает сердце. Шум, что в вершинах деревьев, в немой тишине он волною то не спадает, то вновь поднимается в небо.
Зубр ротоборец, и брать его надобно силой, грудью на грудь, в рукопашную, но не обманом. Верят издревле в народе, он пущу покинет, если с ним в схватке боролась не сила, а хитрость. Вызывает гнев мой и слезы, и боль. Без конца, в одиночку, войны ведем мы за всех, за священное братство. Страшный нас враг осаждает и жаждет под корень нас истребить. Грудью встречая врага на переднем краю, как заставы, мы обескровили. Меч наше тело изранил. Кровь наша реками льется, и путь продвижения вражеских орд замедляет. Thank you.
Наших соседей напасть батагом не коснулась. Красный петух не прошелся по стрельчатым крышам. Тихий уют их пока что ничем не нарушен. Лишь потому, что наш край полыхает в пожарах. Вместо того, чтобы помочь нам, они выступают в тесном союзе с пришельцем, советом и делом с ним заодно, полагая на гибели нашу, быстро самим вознестись двоедушным спесивцем. Жажда захватов для них же самих уготовит цепи грядущие им и их детям навеки. Перст, указующий грозен, Господь не подкупен, и совершится возмездие всем нечестивым. Святая, Пречистая Дева Мария, внемли мольбам нашим и заступись за несчастных. Взор обрати свой на наши поля, по которым войны жестокие катят, как волны морские. О, Пресвятая, Пречистая Дева Мария,